Все, кто приходит при, при первой беседе, все говорят, что пришли с желанием этого. В принципе, достаточно для того, чтобы с ним начать работать, что-то с него делать. Делать водолаза, делать парашютиста, делать разведчика. Ну, и дальше его удосконаливать, учить чему-то, чтобы он мог выполнять те задачи, которые стоят перед частью, перед страной. Олексій Зінченко, підполковник, заступник командира з водолазної підготовки. Професійний підводний стаж 16 років. Провів під водою близько 2 тисяч годин. Підготував не один десяток бойових плавців. За словами Олексія Володимировича, робота це його життя. Навіть сказати, не втора життя, а просто життя. Живемо тут, горимо, намагаємося щось зробити, підготувати людей. Те люди с которыми я работаю они, почти всех их я их здесь и подготовил поэтому сказать сказать чтобы тяжело было работать так не скажу но просто я я знаю я знаю каждого человечека которого я подготовил я уверен в нем что он сделает то-то то-то то что он сможет выполнить даже если я отвернусь он никогда никогда не оставит говорят, неприкрытой прикрытой спины